всем привет дорогие друзья у меня такая новость очень же веселая есть Ну вы дорогие друзья ставьте лайков и зайдем наш google chrome вы дорогие друзья подписывайтесь на канал вот такая новость служит лайка и подписку на мой канал. Но и ждем пару минут ну я да да дорогие друзья и э, же э, google так chrome загрузился лайк тоже не забываем и и же Первый сайт, заходим, но лайк и давайте мы начнем, дорогие друзья. Э, появились изображения будущей колонки, у, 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 изображения будущей умной колонки Google на презентации, где Google представила линейку смартфона Pixel 10. Мы знаем, часы все Pixel ваши 4 наушники Pixel будут 2, 2, а компания не, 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 и показало изображение еще на не анонсированной умной колонки. Но, дорогие друзья, поехали. Пяти лайков, и поехали. Теперь в сети появились, появились новые подробности об этом устройстве. Во первых колонках. Э, колонка первых колонка реальная находится в раз разработке, дорогие друзья. Но и выйдет позже, позже, как и ожидалось. но она, она будет работать на базе Gemini, ожидается вкусно директор. И так будет работать. Но ожидается несколько цветовых вариантов. Ярко, красный и светло-зеленый, черно-белый и... Или про... про как это будет называть, Подождите. Это просто Дорогие друзья, но по терминологии Google Зеленый скорее э, всего получит название Джейд, а черный Осидиан. А если компания сохранит привычную систему ими именования, или так как, дорогие друзья, но дорогие друзья, но дорогие друзья тоже будете знать. Так далее. колонка будет подсвечиваться под, под, снизу по во время об, об, общения в Джемини по зло, зрителям предположит опыт, э, дорогие, как это называется, эта функция. Это будет Gemini, пользователям предположит опыт G mini Live, но ограниченные голосовым вза взаимодействием. Вем на смартфоне, напом напом напомним, можно дополнительно использовать камеру. Так дальше, Google готовит и новые, более естественные озвуча Ще э, звучать голоса готові для голосового помощника. Голосовий помощник. На базі колонка базе конструкторка может і, і призводити музику. Колонка може тискати вам пісні, музику по звуку, по і, так можна или чи як. на умной колонке, но так друзья, будет искать і медиаконтент спо... і спро... і медіаконтент. иметь настраивать настраивать автоматизацию для умного данного устройства, также сможет. распознавать необычные звуки. Например, звон и разроб... разбитого стекла можно распознавать мумные колонки или сигнал дымового датчика, тоже неплохо. И отправлять уведомления на телефон можно тоже отправлять человеку, дорогие друзья. -то. Кроме того, колонка можно будет подключить или даже на несколько колонок можно подключить. Ого, это неплохо, но одновременно и Google, и Google TV стер... как это называется? Ну и так неплохо. Steam, Google TV стример, чтобы потенциалировать звук телевизора по всему дому, поддержка протокола матер для умных устройств. также же заявлено, когда именно состоится релиз новой колонки. Дорогие друзья, уже э, пока неизвестно, но информация об этом вероятно появится в ближайшее время. Ладно. Такая колонка понравится. Такая же колонка, умная колонка, из появления изображений будущего мне колонки, Дорогие друзья, подписывайтесь на мой YouTube канал. Дорогие... И, дорогие друзья, такая же колонка, характеристики я вам рассказал, но так неплохо, будете иметь, дорогие друзья. Ладно. И дорогие друзья, э, всем уже дорогие друзья, э, я бы так сказал, чао. Ну и дорогие друзья, я прощаюсь с вами. Ну будете этот гумная колонка э, все можете иметь и на все функции любые э, будете можете иметь такой Google готовит и такие же характеристики. Я бы так сказал на сегодняшний э, день всем. Дорогие друзья, подписывайтесь на мой тип канал, дорогие друзья, если понравилось данное видео. Также ставьте лайк, дорогие друзья, и всем же чао. Пока, дорогие же друзья. Чао, пока-пока, дорогие. Но вам эта клонка очень понравится, характеристики топы. И всем чао. Пока, чао, дорогие друзья. Влепите лайка и всем же, э, я бы так сказал, дорогие друзья, э, же, чао, пока.